Как отличить кашель простудный от аллергического? А вот это, кстати, очень хороший вопрос, потому что многие пациенты с кашлем аллергического генеза начинают неистово лечить у себя простуду. Отличить очень просто. При кашле, связанном с какими-то простудными заболеваниями, например, острыми респираторными вирусными инфекциями, для кашля характерно предшествующее ему появление першения в горле или боли в горле, заложенность носа, общая ломота тела, субфибрильная или фибрильная температура. А вот при аллергическом кашле таких симптомов не бывает. Поэтому для того, чтобы отличить одно от другого, ну, лучше всего, наверное, обратиться к врачу. Кроме того, помимо ведь аллергического кашля и простудного, причин для кашля еще может быть очень много. Поэтому не стоит сильно долго затягивать самодиагностику и самолечение. Приходите, будем разбираться.